Глава 198. Стоило прозвучать этой фразе, и толпа замолкла. Потому что мужчина попал в яблочко. За прошедшие 2 дня ни один человек не подошел, чтобы помочь селяню. Продавец воды хотя бы возымел такое намерение, просто не смог его исполнить, но ведь некоторые даже смотреть на принца подолгу не решались, и что нам теперь прикажешь делать? Пробормотал кто-то. Вы ведь должны дать нам другой путь к спасению взамен. Толпа заволновалась, кто-то пытался протиснуться вперед, но тут раздался еще один громогласный крик. Кто там шумит? А ну попробуйте пошуметь еще, получите от меня тесаком. Говорящим оказался толстый повар, тот самый, который в первый же день хотел подойти и вынуть из живота селяня меч. Похоже, его что-то рассердило, дружище верно говорит. Если бы вчера вы не остановили меня, я бы вытащил этот меч. Но почему же сейчас даже я не двигаюсь с места, а те, кто меня удерживал, кричат громче всех? Тьфу! Думаете, заслужили спасение? Такое бесстыдство редко в жизни встретишь. Повар был рослым мужчиной со звучным голосом, а в гневе еще и принялся размахивать кухонным тесаком, видимо, как вышел со своей кухни. И те, кто громче всех пытался воспротивиться, мигом умолкли, не решаясь больше кричать. А те, кто ничего не знал о произошедшем, разузнав подробности, поразились, быть не может. Неужели никто не подошел, да? Неужели так и оставили его лежать на 2 дня? Даже не помогли подняться те, к кому они обращались, пристыженно возмутились, не надо так говорить, как будто вы бы сразу побежали помогать. После драки кулаками не машут. Не забывайте, когда эта чертова болезнь на нас сверзится, вам тоже не сбежать, а я тебе вот что скажу. Будь я здесь, непременно вынул бы меч, ну конечно, языком молоть, не мешки ворочить, погодите. О чем вы затеяли спор? Сейчас проблема вовсе не в том, кто вынул бы или не вынул меч, пока люди, разделившись на 2 лагеря, шумно спорили, готовые окончательно разругаться. Дождь понемногу прекратился. Но черные тучи сделались еще гуще и нависли так низко, что казалось, невозможно вдохнуть полной грудью. В толпе раздались испуганные вскрики, люди указывали на небо, а оно идет. Селянь вскинул голову, увидев, как перемешавшиеся с бурлящими черными облаками человеческие лица сорвались вниз и полетели к земле, оставляя за собой длинные хвосты, подобно черным падающим звездам. По ветре и ликов в перепуганной толпе поднялась паника, кто-то бросился бежать, кто-то спрятался в доме, а несколько человек все-таки кинулись подбирать черный меч. Но ничего не обнаружили. Оружие, которое из рук того мужчины выбил лавочник, в какой-то момент исчезло. Селянь, потрясенный поступками людей, обнаружил пропажу только сейчас и тоже воскликнул: «Где же меч? Кто его забрал?» Людям было уже не до того. Все разбежались кто куда. Но разве они могли обогнать озлобленных духов? Очень скоро все вокруг заполнили пронзительные крики живых людей и вой душ погибших. Догнав человека, озлобленные духи, подобно сгустку черного дыма, окутывали его с ног до головы, чтобы постепенно проникнуть в тело. Селянь пытался защитить людей, но духов было слишком много, принцу не удалось прогнать ни одного. На его глазах духи преследовали кричащих и плачущих людей, лавочник со своей женой и толстый повар тоже катались по земле, окруженный черным дымом. А безликий Бай стоял неподалеку и, зло посмеиваясь, наблюдал. Селянь, охваченный гневом и волнением, собрал волю в кулак и решительно закричал в самую гущу озлобленных духов: «Эй, все-таки это он призвал души умерших!» И, конечно, они сразу обратили на принца внимание, стоило громко крикнуть. Селянь развел руки в стороны: «Летите ко мне, духи!» Уже захватившие жертв, явно колебались, стоит ли послушаться. Те же, что находились в воздухе, тут же сменили направление и ринулись к селяню. Получилось, сердце селяня билось так быстро, что казалось, сейчас остановится. Он сам не знал, что произойдет, не знал, во что он превратится. Но горячая кровь, заполнившая голову, придала ему решимости. Принц понимал лишь одно: даже если ему удастся одержать над этими тварями верх лишь на мгновение, а потом его разобьют в пух и прах, он ни за что не отступит,
даже если на него набросится в 1000, в 10 000 раз больше духов, он останется непоколебим. Ты хотел, чтобы я возненавидел и жалел себя. Чтобы я опустил руки, а я не стану. Никогда. Черная волна, застилающая небо и землю, накатила на селяня, а один озлобленный дух с воем пролетел сквозь него. В тот миг принц почувствовал, как его сердце словно заледенело, все тело охватило дрожь. Затем второй дух, третий, твари, подобно режущему ветру, пролетали сквозь тело селяня, каждый раз забирая частичку тепла. Принц становился все бледнее, но твердо стоял на месте, не отступил ни на шаг. Но он простоял совсем немного, и уже несколько сотен духов пролетели через него, а дальше будет только больше. Все, что скопились в этих черных тучах над ним, закрыв глаза, селянь приготовился в одиночку выдержать пламя гнева всех этих духов. Вот только следующий дух никак не прилетал. Поколебавшись мгновение, принц открыл глаза и обнаружил, что всепоглощающая черная волна, что окружала его, исчезла. Все потому, что духи, вновь обернувшись черным течением, подобным бушующей реке, повернули в другом направлении, привлеченные чем-то. Потрясенный, селянь повернул голову и увидел в конце длинной улицы воина в черных одеяниях. А в его руке черный меч. Умин, ранее селянь заблаговременно велел ему уйти и ждать, пока принц нашлет на людей по ветре и ликов. Что юноша делает здесь? Не понимая, что происходит, и тем более не представляя, что тот собрался делать, селянь на секунду остолбенел. А потом бросился к юноше, на бегу выкрикивая: «Стой! Что ты делаешь? Не трогай! Отдай мне меч!» Кажется, воин услышал его и чуть приподнял голову. Селянь не видел его лица, только нарисованную на маске улыбку. Но принца посетило странное чувство. Словно под этой маской воин в самом деле улыбался. Но это чувство через мгновение пропало. Неудержимое черное течение и волна пронзительного воя обернулись ураганом, который сразу же поглотил юношу. В следующий миг принц услышал душераздирающий крик. Казалось, он уже где-то слышал этот крик. Он определенно где-то слышал боль. Боль, которую принц словно ощущал собственным телом. Боль, которая делала жизнь хуже смерти. Боль, от которой разрывала на кусочки. Принц тяжело повалился на колени, обхватил голову руками и закричал: «А-а-а!». Накатившая взрывной волной из самого сердца боль пришла внезапно и также внезапно ушла. Когда вокруг все успокоилось, руки селяня безвольно упали. Немного рассеянно, словно очнувшись от обморока, принц поднял голову. Вокруг него на земле без сознания лежали люди. Озлобленные духи, преследовавшие их, исчезли бесследно. Это зрелище совершенно запутало принца. Что произошло с поветрием ликов и озлобленными духами? Что произошло с ним самим? Черный поток растаял как облако. На том месте, где стоял безымянный демон в черном, остался лежать только меч, а неподалеку еще маленький белый цветок. Покачиваясь, селянь поднялся на ноги, подошел и поднял с земли цветок и меч. Он потрогал лицо, осмотрел руки, но не обнаружил на теле ничего необычного. Не похоже, чтобы его подвергли какому-то мощному проклятию. В растерянности принц услышал за спиной вздох, легкое «а». Обернувшись, селянь увидел безликого бая, который стоял позади него, спрятав руки в широкие, развивающиеся на ветру рукава. Принц еще не успел понять, что именно случилось, а в его душе уже зародилось смутное предчувствие чего-то нехорошего. Демон посмотрел на него и тихо рассмеялся. Недоброе предчувствие усилилось, селянь нахмурился. «Чего ты смеешься? Ты до сих пор не осознал». Вместо ответа спросил безликий бай. «Что ты знаешь, кому принадлежала та душа, погибшему на поле битвы воину, да? И вместе с тем твоему последнему, единственному последователю на свете. Теперь и его не стало. Последователю. Значит, у принца на этой земле еще оставался последователь. Только спустя долгое время селянь наконец смог заговорить и с трудом произнес, что, значит, не стало, его душа рассеялась навсегда, неторопливо ответил безликий бай.
Не в состоянии пока принять этого, принц воскликнул, как она могла рассеяться. Он подвергся проклятию вместо тебя. Духи, которых ты призвал, сожрали его без остатка. Духи, которых он призвал, подвергся проклятию вместо него. Ах да, добавил демон. Ты встречал его далеко не единожды. Селянь смотрел на него в растерянности. Безликий Бай с явным удовольствием продолжил. Похоже, его душа неотступно следовала за тобой. Сперва меня заинтересовала его особенная темная энергия, и я схватил его, чтобы расспросить. Внезапно выяснилось кое-что интересное. Праздник призраков, ночь разукрашенных фонарей, блуждающий огонек. Припоминаешь праздник призраков? Ночь разукрашенных фонарей. Блуждающий огонек. Пробормотал себе под нос Селянь. Безликий Бай неторопливо подсказал: душа умершего, который при жизни служил в твоем войске, а после смерти стал следовать за тобой в качестве призрака. Он погиб в бою из-за тебя, обернулся демоном, когда тебя пронзили мечом 100 раз, а затем исчез с лица земли, потому что ты призвал поветрие ликов. Селянь начал что-то смутно припоминать. Но ведь он даже лица этого последователя не увидел, не узнал даже его имени. Мог ли он вспомнить хоть что-то о нем, хоть сколько-нибудь? Возможно, здесь в самом деле еще остались последователи, которые поклоняются вам. Да. Остались. Остался единственный последователь, кажется. Безликий Бай сказал еще много чего другого, но Селянь слушал будто сквозь сон и все пропустил мимо ушей. Только последняя фраза достигла его слуха: такое божество, как ты, уже достаточно смешон и жалок. А твои последователи, тем более, смешные и жалкие глупцы, каких свет не видывал. Когда демон осмеивал самого принца, тот никак не реагировал. Но стоило Селяню услышать, как это существо, не сомневаясь в своей правоте, назвало последователей принца жалкими и смешными. Его словно пронзило острым клинком, возвращая ясность сознания. Сердце охватил неконтролируемый, взрывной гнев. Селянь бросился было в бой, но одним выпадом оказался пленен Безликим Баем, который с насмешкой произнес: «Так тебе меня не победить». Сколько раз я должен повторить, чтобы ты это понял, но принц и не желал победы. Неважно, сможет ли он одолеть тварь. Ему просто хотелось ударить его посильнее, да что ты понимаешь? В гневе выкрикнул принц. По какому праву ты смеешься над ним? Ведь это был его единственный последователь на всем белом свете, почему бы не посмеяться над тем, кто поклонялся полному неудачнику? Ты глупец, а твои последователи — еще большие глупцы. Послушай. Если хочешь меня одолеть, ты должен строго следовать моим наставлениям. Иначе тебе никогда не удастся победить. Селянь хотел бы со всем презрением плюнуть демону в лицо, но не мог даже вдохнуть как следует. Безликий Бай выкинул руку, в которой тут же появилась маска скорби и радости, и сказал: «А теперь начнем сначала». Он уже почти надел маску на Селяня, когда внезапно послышались раскаты грома. В небесах засверкали молнии, сквозь тучи показались необыкновенные, яркие лучи. Безликий Бай настороженно замер. Что это? Небесная кара. Осекшись, он воскликнул: «Нет, нет». То есть да, это была небесная кара, но не только. По всему небесному пространству прокатился звучный мужской голос: «Ему тебя не одолеть, а как насчет меня?» Селянь рывком вскинул голову. Впереди, на другом конце улицы, вдруг появился молодой бог войны, облаченный в белый доспех и источающий ауру благовещего знамения. Его с ног до головы окутывал ореол белого сияния, рука лежала на рукояти меча. Он шагал вперед, расчищая светлую дорогу посреди мира, полного тьмы и мрака. Принц невольно округлил глаза. Цзюню, когда все закончилось, Селянь сидел на обожженной до черна земле и тяжело дышал. Цзюню, вложив меч в ножны, приблизился со словами: «Синь-Лэ, добро пожаловать обратно». На утомленном лице владыки виднелись кровавые следы, оставленные Безликим Баем. Кроме того, на его теле также осталось несколько десятков ран, заметных и не очень, которые нельзя было назвать легкими.
Однако демону досталось еще сильнее, до такой степени, что он просто исчез, рассеялся без следа. Осталась лишь маска скорби и радости, разбившаяся о землю. Услышав «добро пожаловать обратно», Селянь сначала застыл, затем дотронулся до шеи и обнаружил, что его канга пропала. Улыбнувшись, Цзюнь-У заметил: «Я все-таки не ошибся. На возвращение тебе понадобилось еще меньше времени, чем я ожидал». Селянь постепенно пришел в себя и тоже улыбнулся, но это была улыбка с примесью горечи. Успокоив дыхание, принц заговорил: «Владыка, я бы хотел кое о чем попросить». «Дозволяю». «Вы даже не узнали, о чем я прошу. В любом случае, я должен преподнести тебе что-нибудь в честь возвращения в столицу бессмертных. Пусть это и будет даром». Принц, дернув уголком губ, поднялся, посмотрел прямо в глаза Цзюнь-У и со всей серьезностью попросил: «Что ж, тогда я хотел бы, чтобы вы еще раз низвергли меня в мир смертных». Улыбка Цзюнь-У исчезла. «Но почему я совершил ошибку?» — честно признался Селянь. «Это я наслал на людей вторую волну поветрия ликов. Хотя итог оказался, в сущности, вовсе не таким уж страшным. Потому что исчезла лишь одна безымянная душа. И никто на целом свете не будет горевать о ней. Поэтому такой итог нельзя было назвать по-настоящему страшным. Если ты знаешь, в чем ошибся, медленно произнес Цзюнь-У, следовательно, ты уже прав». Но Селянь покачал головой: «Только знать недостаточно. Совершив ошибку, нужно принять наказание. Но совершил ошибку я, а вместо меня наказание принял», — он поднял голову. «Поэтому, в качестве кары, я прошу владыку заковать меня еще одной проклятой конгой. Нет, двумя. Чтобы одна сдерживала мои магические силы, а другая забрала мою удачу». Цзюнь-У нахмурился: «Чтобы забрала твою удачу. Но ведь тогда ты станешь вестником неудач и по-настоящему превратишься в духа поветрия». Ранее принц очень переживал, что его так называют, и даже активно протестовал, ведь ему это казалось настоящим позором. Но сейчас стало совершенно все равно. Дух поветрия так дух поветрия. Я буду знать, что это не так, а остальное неважно. Если принц перекроет потоки собственной удачи, они естественным образом перетекут к кому-то крайне неудачливому. Наверное, это будет своеобразным воздаянием. Цзюнь-У напомнил: «Ты ведь потеряешь лицо». Ну и пусть. Сказать по правде, мне думается, что я скоро к этому привыкну. Пускай он не хотел бы к такому привыкать, но, кажется, привыкнув, можно стать неуязвимым ко всему. Синь-Лэ, глядя на него, сказал Цзюнь-У: «Ты должен понимать, что без магических сил уже не будешь божеством». Селянь со вздохом ответил: «Владыка, я понимаю это как никто другой». Помолчав, он несколько раздраженно и раздосадованно добавил: «Когда люди говорили, что я их божество, у меня появлялись магические силы. Но на самом деле я вовсе не то божество, каким они меня считали. И, возможно, я не мог справляться с любыми трудностями, как они того хотели. Разве божество может быть таким неудачливым? Я хотел защитить свой народ, но вместо этого устлал землю их телами, хотел отомстить, но в последний момент отказался и не дошел до конца. Безликий Бай был прав в одном: я неудачник. Если не быть мне божеством, значит не быть». Цзюнь-У наградил его долгим внимательным взглядом, затем произнес: «Синь-Лэ, ты повзрослел». Это должен был сказать принцу кто-то из старших родственников. Жаль только, что у его родителей так и не появилось этой возможности. Затем Цзюнь-У добавил: «Раз ты выбрал такой путь, что ж, хорошо. Однако должна быть причина, по которой я мог бы низвергнуть тебя. Ведь нельзя просто так низвергать небесного чиновника, это же не детские игры. В противном случае, что из себя будут представлять верхние небеса?» Впрочем, у Селяня появилась одна идея. «Владыка, мы с вами, кажется, никогда не сражались в полную силу». Цзюнь-У сразу понял, к чему он клонит, и улыбнулся: «Синь-Лэ, я ведь ранен». «Я тоже ранен, так что условия равны». Раз так, Цзюнь-У кивнул:
я не проявлю снисходительности». Селянь чуть улыбнулся, в его глазах блеснуло нетерпение перед предстоящей битвой. «Не стану и я». Его высочество, наследного принца, вновь низвергли. Пройдя через грохочущую небесную кору во второй раз, наследный принц Синьлэ, Селянь, вернулся в небесные чертоги, полный воинственного намерения избить каждого, кто попадется ему на пути. Однако его вознесение не продлилось и получаса, столько горит одна палочка благовония, когда император Шинью вновь сбросил его вниз после жестокой битвы. И никто из небесных чиновников так и не смог понять, что ему было надо. Впрочем, Селянь и сам не мог понять, что им надо, другим небожителям. К чему такое любопытство? Каждый день смотрят и смотрят. Замаскируются под простых смертных и приходят украдкой смотреть на него, как на диковинную зверушку, вот уже несколько дней. Что может быть интересного в том, как взрослый мужчина таскает кирпичи и обмазывает стены глиной? Селянь как раз недоумевал, когда позади послышался окрик начальника: «Эй ты, новенький, да, ты. Тебе говорю, работай как положено, не отлынивай». Принц тут же сел прямо и звонко отозвался, а затем схватил веер из тростника и принялся махать им как бешеный. Перед ним стояла маленькая печь, сооруженная из нескольких кирпичей, на которой с бульканьем варился большой котел с едой. Принц переносил землю и кирпичи на стройке. Впрочем, сейчас работа уже завершилась, неподалеку высились два новеньких храма. И теперь задачей Селяня было сварить еду. Покуда он с усердием этим занимался, на двух повозках привезли два высоких божественных изваяния. Рассеянно бросая в котел все, что попадется под руку, принц улучил момент, чтобы посмотреть на статуи. Статуи установили каждую в своем храме. Тут же из левого послышались возгласы: «Приветствуем генерала Сюаньчжэня». Генерал Сюаньчжэнь, светоч великодушия, Селянь потерял дар речи. Назвать Муцина светочем великодушия? Они это серьезно, хотя у последователей Муцина были веские причины так к нему обращаться. Ведь, как известно всем и каждому, он вознесся именно потому, что полностью очистил бывшую столицу Синьлэ от остатков озлобленных духов, которые никак не хотели утихомириться. Следовательно, звание светоча великодушия не то чтобы преувеличено. Во всяком случае, все жители бывшей столицы были ему очень благодарны. Из правого храма также громко донеслось: «Приветствуем генерала Цзюяна». Генерал Цзюян божественно храбр и непобедим, Селянь покивал. Тут уж никаких возражений. Только при встрече с женщинами могли быть исключения. Последователи обоих божеств изо всех сил перекрикивали друг друга, отчего у Селяня заболели уши. Принц со вздохом потер точку между бровей и подумал: и зачем все это? Раз они так друг друга ненавидят, могли ведь просто не строить храмы друг напротив друга. Ответ один: конечно, не могли. Ведь это место самое людное в городе, с самым лучшим фэн-шуем, и последователи, разумеется, не стали бы отказываться от такой прекрасной земли только ради того, чтобы держаться подальше от противников. Непременно нужно стараться переманить прихожан другого храма и строить друг другу всяческие козни. Очень скоро перебранка двух сторон переросла в настоящую драку. Селянь же решил, что еда как раз сварилась, постучал лопаткой о крышку котла и позвал: «Друзья, довольно ссориться. Идите есть», но кто бы обратил на него внимание в самый разгар битвы? Тогда Селянь, покачав головой, открыл крышку котла. Аромат распространился далеко вокруг, и тут началось. Люди мгновенно перестали метелить друг друга и заголосили: «Мать его! Что это за вонь? Кто-то дерьмо сварил, дерьмо, еще и подгоревшее, что вы!» Попытался объяснить Селянь. Это блюдо императорского двора по особому рецепту, который хранится как сокровище. Начальник, зажав нос, подошел поглядеть и тут же позеленел, в ужасе отскакивая прочь. Да какой, к чертям собачьим, особый рецепт? Что это за императорский двор? Ты о себе, что ли? Пошел прочь отсюда, проваливай. Людей тошнит от одного запаха твоего варева. Ладно, согласился Селянь.
Могу и прочь пойти, только, пожалуйста, сначала заплатите мне за работу. Начальник разъярился, и ты еще смеешь просить платы. Вы посмотрите. Ты? Да с тех пор, как ты здесь работаешь, у меня одни убытки. А во время дождя молния бьет не куда-нибудь, а обязательно туда, где ты стоишь. На стройке 3 раза возникал пожар. Стены 3 раза рушились. Ты же настоящий дух дурного поветрия. И еще денег с меня просишь. Проваливай, да поскорее. А посмеешь явиться еще раз, я тебя поколочу. И каждый раз буду колотить, тут я не могу с вами согласиться, заявил Селянь. Сами же сказали, что все несчастья обрушивались только на меня, а других не задевало. Вы просто не хотите платить, как я погляжу, не дослушав принца, начальник и все остальные рабочие, не в силах выносить ужасной вони из котла, разбежались кто куда, будто ветром сдуло. «Подождите!» Только и успел крикнуть принц. Оглядевшись, он увидел, что и дерущихся последователей 2 божеств отпугнул запах варева. Не найдя на это слов, Селянь сказал самому себе: «Велели мне сварить такой большой котел, а есть не стали. Думаете, раз вы богачи, то можно деньги на ветер бросать?» Покачав головой, принц подумал и наполнил 2 больших чашки едой. Одну поставил на алтарь в храме Цзюяна, другую — в храме Сюаньчжэня. Решив, что все-таки не растратил ничего попусту, он удовлетворенно хлопнул в ладоши. Затем вышел на улицу, собрал свои пожитки и взвалил мешок на спину, привязав к мечу. Белая лента, повязанная на запястье принца, мягко потерлась о его кожу. Селянь аккуратно похлопал по ней, поправил доули на голове и сказал: «Ну что ж, раз денег не дают, пускай. Пойду в уличные артисты». Все-таки один коронный трюк у него еще остался — разбивание камня на груди. Проведя какое-то время в пути, Селянь вдруг заметил у края дороги маленький красный цветок, весьма симпатичный. Он присел рядом, осторожно коснулся лепестков и, преисполнившись хорошего настроения, сказал ему: «Надеюсь, мы еще встретимся когда-нибудь». Когда принц был уже далеко, маленький красный цветок все еще покачивался на ветру.